книге, которую ты, конечно, не читал, написано, то, что он всегда стучится в твою дверь, но дверь открывается только с твоей стороны. Так и мы уже 4 года стучимся в ваши двери, но ваши двери закрыты. Открывайте двери! Открывай дверь! Наши двери открыты! Слава маршалу! Слава пацанам! Быть добру! Толкай вода! А каблуки вам смерть! Смерть! Тихо, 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 слышь. Я чувствую, председатель, что ты говоришь? А? Не похую вообще, ёпта. Кусайтесь нахуй, как хотите, ёпта. Я подними детей своих